29 мая. Зацвел шиповник. Пчелки на нем работают. Вот трудяга трудится, собирает. И вот жучок тоже тут есть такой, который ворует у пчел нектар. Этот жучок тоже, он вред приносит пчелам. Болезни от него распространяются. Вот пчелка. Слышно, гудят. Птичка поет у меня тут. Красота. Соловей поет. И другие птички тут у меня есть. Трясогузка живут. Воробьи летают. Вот. Собирает, собирает нектар. И пыльцу заодно. Хороша жизнь на пасеке. Это липа. Лип зацветет не скоро. Да, вот еще другой жук. Короче, много кто собирает нектар. Конечно, не очень много у меня тут шиповника. Но все равно. Все ничего соберут пчелы. Аж запах от шиповника стоит. Красота. Вот опять этот жук. Ну ничего не сделаешь, всем надо жить. И жучкам, и паучкам.